Привет, привет, мои дорогие феи, феечки, феюшки, феёки, феи. Спасибо большое, что решили зайти на мой канал, который сами знаете, как называется, озвучивать уже не буду. Вообще, это видео должно было быть домашним, а я какая-то неспокойная. В общем, 1 ноября нам объявили, что сериал Fate the Winx Saga, судьба сага Winx, адаптация Winx от Netflix, та самая, которая сначала многим не понравилась, а потом вроде многим понравилась, закрыт. Типа, все, 3-го сезона не будет, и далее тем более. И все, естественно, оказались в шоке, потому что, во-первых, вроде 1 ноября, не 1 апреля, а во-вторых, оставили нас с клиффхенгером и такие, типа, все, ребят, дальше как-то сами. Лично меня вот эта новость застала врасплох. Я в момент, когда прочитала это, я сидела на качелях, качалась и подумала, ну, а чё качаться-то? Может, повеситься прямо здесь? Если серьезно, на самом деле это была совершенно какая-то странная новость, потому что буквально там где-то парочку недель назад перед этим анонсом авторы этого сериала говорили, что они уже работают вовсю над 3-м сезоном. И тут, типа, сериал закрывается. И вот так выглядел его пост, который он выложил 1 ноября, из которого мы и узнали о закрытии сериала, где, по сути, он просто говорил: ребят, sorry, not sorry, но это не мое решение, сериал закрывается. А уже 3 ноября наш любимый и уважаемый Ingenious Trophy, который является автором всех вообще Winx, вот тех вот самых оригинальных, тоже со своим стейтментом вышел. И, честно сказать, лучше от него не стало, ну хотя бы лично мне. В общем-то, вы сами можете прочитать, я более чем уверена, что на самом деле вы это все уже читали. Вода водянистая, честно вам скажу, что я отсюда для себя поняла. Он здесь говорит, что сериал Fate закрылся по какой-то очень страшной и большой тайне. Такой большой, что если ее рассказать, весь мир, конечно же, взорвется и схлопнется. Он нас успокаивает, что типа, ребят, не переживайте. Да я сам сделаю свой собственный лайв-экшн со своими собственными феями-алфеями. И вообще у нас тут перезапуск мультсериала выходит, который уже 2-й год никаких новостей не приносит. Самый крайний ролик с самыми свежими новостями по этому перезапуску у меня вышел реально год назад, и ничего нового как-то особо и не выходило. Я вас сейчас скину вот этим новым 9-м сезоном, и когда-нибудь там, годика через 2-3, я сделаю свой собственный лайв-экшн, который будет совершенно другими актерами, совершенно другим сценарием. Закончили, просто решили, закончили. Мне кажется, это вообще какая-то отличительная черта Rainbow. Начинать что-то классное и потом просто бросать это. Да, как, например, было со спин-оффом Мир Winx, который тоже выходил на Netflix и который тоже просто кинули на открытом конце. Причем чуть позже, буквально меньше, чем через неделю после своего стейтмента, он вдруг говорит: слушайте, а мне Netflix-то до сих пор как бы ничего не сказал официально, там реально закрыли сериал? Надо уточнить. Какой загадочный мужчина. И что на самом деле случилось с сериалом, новый сезон которого реально жду, это большой вопрос, которым нам с вами сейчас предстоит разобраться, потому что я сама до конца не могу ответить на этот вопрос. Извините, у меня нет прямых связей с Rainbow. В общем, давайте вместе посмотрим, что происходит с этим сериалом, почему его закрыли, что с ним дальше будут делать, вообще, есть ли у него какое-то будущее, и что будет происходить с самим проектом Winx. А мои соседи сверху меня задолбали, они постоянно топают, они постоянно что-то кидают, неинтересно, слышите вы это или нет, и они очень любят табуретки, они их постоянно двигают, они даже в час ночи это могут делать, по-моему, они опять сейчас начали это делать. Если коротко, за последние несколько лет сложилось так, что если мы смотрим на более-менее живую, продвигающуюся, развивающуюся часть этого проекта, Winx в целом, то в основном это был как раз сериал Fate. Он вызывал очень много обсуждений в сети от того, насколько хорошо или плохо подходят те или иные актеры. Похоронили все, что было создано богами. Ну и, конечно же, 1-й сезон вызвал очень много вопросов, потому что, ну, мягко говоря, сериал довольно сильно отходит от оригинала. Плюс Rainbow что-то пытались сделать с основным мультсериалом, который уже на данный момент насчитывает 8 основных сезонов, 2 сезона спин-оффов, и еще там у них есть спин-офф. Особым каким-то успехом это все не увенчалось. Младшенькие не очень хотят смотреть новую рисовку Winx. Старшенькие не очень поняли прикол с возвращением Валтера, который вроде как полностью был уничтожен в 3-м сезоне. Ну и в результате к нынешнему дню оставалась только надежда на адаптацию от Netflix. И, блин, давайте будем честными, 2-й сезон вышел довольно неплохим. Я как раз на днях наконец-то закончила делать обзор на 2-й сезон, где очень подробно обо всем мы с вами поговорили, какие там были отсылки, которых было реально очень много, и их было довольно сложно заметить, но они были. Да и вообще произошло много прикольных, качественных изменений, которые лично мне зашли. Мне кажется, они должны были зайти и более широкой аудитории, которая, возможно, даже не очень знакома с Winx. В общем-то, только все пошло на какое-то улучшение, и вроде как была какая-то надежда на то, что, возможно,
возможно, наконец-то за, не знаю, там 10 лет падения Винкс что-то начнет классное проявляться. Ну и тут наступает 1 ноября. Далее будет только мой взгляд на происходящее. Вполне возможно, что мои домыслы совершенно далеки от того, что на самом деле происходит. Но, честно вам скажу, по моим ощущениям, скорее всего, так и произошло. Стоит учитывать, что Netflix на данный момент это довольно неприбыльная компания. Что-то у нее там с акциями происходит, что-то у нее с прибылью происходит. Я не очень шарю во всей бизнесовой теме, но да, мягко говоря, дела у них не очень, поэтому они изменили политику в целом. Теперь есть очень строгие критерии для того, чтобы давать зеленый свет сериалам, которые выходят у них на платформе. И для того, чтобы у этого сериала появилась возможность, в принципе, заиметь 3-й сезон, 2-й сезон должен был показать какие-то определенные результаты, короче говоря, которые, видимо, не были достигнуты. Вроде, говорят, со 2-й недели было падение просмотров более 50%. Я, опять же, в аналитике и в этом бизнесе всяком не очень сильна, но если сравнивать с тем, как 1-й сезон зашел, это намного хуже. И, как я понимаю, это намного хуже, чем то, что Netflix ожидает от более-менее успешных проектов. Я более чем уверена, что в Netflix точно так же сидят не совсем тупые люди, которые не смотрят чисто сухо на цифры, а будут смотреть и на то, насколько, в принципе, сами фанаты и сами зрители на это все реагируют. Плюс ко всему, вместе с Fate тогда вышли и другие большие премьеры, и, понятное дело, у людей как бы 24 часа в сутках, как бы время не резиновое, они не могут все сразу сериал за один день посмотреть. Возможно, просто все эти просмотры немножечко растянулись во времени, и в результате, может быть, даже нужные цифры и были набраны. Возможно, просто не в таком быстром темпе, как это ожидалось. Но, скорее всего, здесь начались уже проблемы со стороны Страффи, со стороны Rainbow, которые, в общем-то, являются правообладателями Винкс в целом. Из стейтмента Eugenio Страффи я поняла так, что он сам, скорее всего, не горел просто желанием делать продолжение, давать зеленый свет продолжению этого сериала. У меня есть такое ощущение, что еще при 1-м сезоне он очень много свободы дал тем ребятам, которые работали над этим сериалом. Скорее всего, Eugenio Страффи не был доволен тем, что получилось из этого лайв-экшена. Вы довольно хорошо знаете, я очень давно состою в этом фандоме, и периодически я посматриваю, что там говорит Eugenio Страффи. Я давно замечала, что он прям очень тяготел к тому, чтобы сделать Винкс реальным. Поэтому я думаю, на самом деле для него подобный проект — это действительно что-то очень важное. Знаете, как автор всей этой идеи, он, наверное, был расстроен, он, наверное, был в какой-то степени разочарован. По-другому, короче говоря, он представлял. Согласитесь, все-таки Fate и Винкс равно там как-то не ставится. Во 2-м сезоне Fate сам Страффи и Rainbow намного больше были вовлечены в процесс создания этого сериала, новых серий. Я думаю, поэтому намного больше как-то есть параллели между оригинальными Винкс и Винкс, который Fate. Но, как я понимаю, также возникали какие-то разногласия. Например, я так и не поняла, где был вот этот образ Аиши. То ли его вырезали, потому что вдруг внезапно, прямо перед выходом нового сезона, куда-то убрали 8-ю серию, и, скорее всего, просто серию, где она должна была выглядеть так, убрали. Я не знаю, может, я пропустила этот образ. Но многие факты указывают на то, что, скорее всего, все-таки разногласия были, и они довольно серьезные. Возможно, кто-то даже мог обидеться. Например, правообладатель. Исходя из стейтмента Eugenio Страффи и того, что он сразу после того, как отменили продолжение Fate, начал говорить о своем лайв-экшене очень активно, можно сделать вывод, что он и сам как-то особо не горел желанием продолжать этот сериал. Возможно, даже несмотря на не очень хорошие результаты, если бы с подачи Rainbow было сказано: да, мы хотим делать продолжение, пожалуйста, дайте нам эту возможность, Netflix бы и согласились, может быть, где-то гибкость свою проявили, но когда весь этот анонс произошел 1 ноября, я серьезно не знала, что делать, и меня спас только наш с вами чатик в Телеграме. Ребят. Если бы не наше с вами общение там, я не знаю, я бы реально, наверное, повесилась на эти качели. Потому что эта ситуация какая-то такая неправильная. Все шло к тому, что этот сериал будет продолжаться хотя бы еще на 1 сезон, хотя бы маленький какой-нибудь. Вы бы знали, как у меня сейчас проведен здесь микрофон. Мы только привыкли к этому актерскому составу и такие: окей, пусть Винкс в реальной жизни выглядит так. В чатике мы начали с вами обсуждать, что же можно сделать. Вы мне подсказали, что были, в принципе, такие ситуации. Но, грустная часть этой истории в том, что в основном сериалы спасают
спасал именно Netflix. То есть была всегда обратная ситуация, что другие либо стриминговые сервисы, чаще всего, видимо, телеканалы, отказывались от продолжения сериалов, и Netflix перекупал их себе и как-то более-менее возрождал. Про Люцифера вы мне рассказывали, да, если я правильно помню. Появилось предположение, что, в принципе, Amazon может взяться за этот сериал, потому что у них там уже есть какое-то партнерство с Rainbow. Но опять же, смотря на то, что дальше сказали и Ingenio, сказали Rainbow, и как сейчас активно говорят о том, что Ingenio сам будет свой лайв-экшен делать, мне кажется, этого сериала уже нет шансов. Я очень не хочу, чтобы мое пессимистичное отношение к этой ситуации вас как-то демотивировало. Появилась петиция для тех, кто не хочет, чтобы сериал заканчивался вот таким вот образом, чтобы продолжение сняли, и чтобы нас не оставляли, с открытым концом. Я буду с вами максимально откровенной. Я не очень верю в эту петицию. Мне кажется, что спасти могут только те, кто непосредственно имеет над всем власть. И мне кажется, они уже для себя решение приняли. Но, возможно, это будет очень прикольный кейс того, что наконец-то Rainbow к нам прислушается. В принципе, весь этот сериал — это очень прикольная новая часть истории Винкс, которое наконец-то дало фанатам что-то большее, чем просто типа, ребят, мы сделали, вот хавай. Потому что лично я во втором сезоне увидела, как много вещей, о которых я говорила, когда я делала обзоры на первый сезон, о которых говорили, и которые я лично очень поддерживала другие ребята, когда они опять же отзывались о первом сезоне. Поправили, что-то изменили, какие-то наши идеи использовали даже в новых сериях. Типа я это прям заметила. Создателям сериала не было пофиг на зрителей. И этого очень всегда не хватало в основной франшизе Винкс, вот этого человеческого отношения к своему зрителю, вообще невзирая на то, сколько ему лет, как давно он в этом фандоме, нравится ему что-то, не нравится, критикует. Когда есть все-таки вот такая вот связь автора проекта и его зрителей, это, так приятно как-то правильно. Я все это время боюсь, что это очень плохой пиар-ход, потому что если это действительно окажется черная реклама, это очень цинично как-то к нашим нервам. Винкс фэнс. Единственную рекламу, которую я здесь вижу, это как Страффи все пытается пропихнуть свой новый лайв-экшен. В общем, Страффи какими-то нереальными суммами вкладывается в создание своего собственного фильма с живыми актерами по Винкс, который выйдет, дай бог, в 2024 году. И нет, это никак не будет связано с Фейт, скорее всего, там не будут те же самые актеры. Нет, я думаю, атмосфера там будет совершенно другая. Как сам сказал Ingenio Страффи, будут там вам и Алфеи, и Трикс, и все вот это вот, что мы любим. И не подумайте, что я бы не хотела увидеть такую адаптацию. Я хочу увидеть такую адаптацию, но не ценой того, чтобы закрывать сериал, который лично меня, типа, заинтриговал. Вы понимаете, да? Фейт никто не собирается каким-то образом заканчивать. Хоть даже какими-то своими там силами сделать его, закончить, хотя бы последнюю серию выпустить. Они просто решили, что типа... Не, ребят, смотрите, сейчас я как забабахаю. Причем Страффи говорит, что его смогут смотреть и младенцы с их мамами, которые когда-то смотрели тот самый оригинальный мультсериал Винкс, до сих пор их любят. То есть вы понимаете, какой это будет уровень. Это, скорее всего, будет что-нибудь типа 8-го сезона. Блин, я боюсь, что вы меня сейчас неправильно поймете с моим саркастическим тоном. Больше всего, что меня бесит в этой ситуации, это отношение создателей к чувством фанатов, которым типа не все равно на то, что происходит, которым, интересно посмотреть, чем закончится история Блум вот этого сериала. Мы так-то знаем, типа, что она нашла своих родителей, но сериально это Блум, типа, она получит свой хэппи-энд, она из Черноземья там выберется или нет? А насчет каста, кстати говоря, Дэниел к себе вот запостил в сторис новость о фильме лайв-экшене, который будет снимать сам Страффи с его огромным многомиллиардным бюджетом. У меня тогда появилась мысль, а вдруг все-таки возьмут хотя бы каких-то ключевых актеров из Фейт на те же роли поставят в этом лайв-экшене. Пока что только говорят, как круто будет, как круто сейчас Ingenio забабахает новый фильм, и как вы вообще все забудете о Фейт. Ну, как бы хорошие мои, бомбить от этого не перестает. И вы знаете, этот год столько всего плохого принес, столько говнища вокруг, и ты просто думаешь, такой сидишь и такой, ребят, ну вот хотя бы вы, ну может быть не надо. Лично мне
что нравится в этой ситуации, это насколько наш фандом сплотился. Есть, конечно, такие ребята, которые иронизируют над теми, те, кто говорят, что типа, ой, ну и слава богу, что закрылся, чего вообще переживаете? Ну, как бы, ребят, а есть те, кто переживает, да, прикиньте, мы существуем. Но, тем не менее, тех, кто действительно переживает и пытается бороться, мне кажется, намного больше. И это так круто смотреть на это, потому что, мне кажется, наш фандом никогда не был таким объединенным, таким прям в одном порыве, как сейчас. Хэштег по этому сериалу даже выходил в тренды в Твиттере. Это очень прикольно и очень круто показывает, насколько мы прям сила. И, конечно же, петиция, она уже собрала более 100 тысяч подписей. Об этом даже к себе постил в сторис Кен, который играл Андреаса. Прикиньте, чувак уже умер в сериале, а в жизни он вовсю топит за сериал. В общем, краткая информация о том, как можно поддержать этот сериал, если вы хотели бы поучаствовать в том, что происходит такого классного в нашем фандоме, я оставлю в описании, будут там ссылки, будет кратко написано, что вы можете сделать. Свое мнение я высказала, но оно никоим образом не должно влиять на то, как вы сильно хотите поддержать или не поддерживать сериал, как я уже сказала. Я все еще пытаюсь как-то собраться с мыслями, потому что для меня вся эта новость, в принципе, каким-то шоком была, потому что я была настолько уверена, что 3-й сезон будет, ну, типа, как по-другому могло быть? У меня вообще даже не было мысли, что его не может быть. Более того, я всегда была уверена, что 3-й сезон будет вообще самым бомбическим, а уже потом, наверное, да, стоит закрыть проект. Ну, факт в том, что, по сути, фандом в коме, год тогда 2024-2025. Да, естественно, мы можем всегда пересмотреть старые сезоны, мы всегда можем поностальгировать. Вообще, это самые лучшие золотые времена Винкс. Это где-то с 2007 по 2010. Конечно же, у каждого свои предпочтения. Но, да, такие активные времена, видимо, подошли к концу. И что теперь ждать? Вообще, стоит ли что-то ждать? Я не знаю. Единственное, что я сейчас ощущаю, насколько сильно я устала. Наверное, даже больше эмоционально. Естественно, мне никто ничего не должен, но вот этот мир, который постоянно в последнее время меняется, настолько часто, что ты просто не можешь чуть-чуть дать себе отдышаться, как сразу что-то новое появляется, что просто выбивает тебя из колеи, это просто трэш. Эти времена дают мне возможности экспериментировать, дают мне какую-то... толкают меня на что-то новое, что, наверное, к чему-то хорошему приведет. Но когда происходит что-то вот из разряда такого, что я совершенно не ожидала, естественно, это не конец света, естественно, может быть намного хуже. Но это очень-очень грустно. Это, наверное, было одно из немногих, что как-то казалось мне более-менее стабильным, что ли. В общем, оставляю вас наедине с комментариями. Точнее, нет, я вообще-то приду в комментарии, буду вместе с вами обсуждать всю эту ситуацию, продолжать бомбить там. Не забывайте подписываться на меня здесь, на меня в Телеграме, потому что там мы общаемся с вами в прямом эфире. Также подписывайтесь на меня во ВКонтакте, потому что YouTube могут в любой момент закрыть. Столько новостей разных, я даже не знаю, чему верить. Ну и, конечно же, в разных других соцсетях тоже подписывайтесь, я много где есть. Что будет с моим YouTube-каналом, я так и не понимаю, потому что мои старые видео, которые удалил хакер, видимо, не будут восстанавливать. Мне YouTube сказал, что у вас все в порядке, мы ничего не будем делать с этим. Не знаю, добьюсь я этого или нет. Возможно, мне придется просто перезагрузить, но там были ваши комментарии, там были ваши эмоции, которые были свежими на тот момент, сейчас их уже не вернуть. И это самое обидное из того, что произошло с моим каналом после того, как меня взломали. Все видео у меня есть, я всегда их могу перезалить, но ваши эмоции, ваши комментарии, ваши отзывы уже никак не вернуть. Это куда-то ушло. Я снова выражаю большую-большую благодарность моим спонсорам, моим бустерам и моим донорам во ВКонтакте. Именно благодаря этим ребятам я продолжаю существовать здесь. Как вы знаете, монетизация на Ютубе давно сказала bye, bitch. И вот эти ребята меня очень сильно спасают. Как материально, так и морально. Мы с ними общаемся в чатиках, там, где это предусмотрено. Так что, если вы хотите к нам присоединиться в закрытые тайные чатики, вы знаете, где искать ссылочки. А в остальном, надеюсь, что мы с вами как-нибудь скоро увидимся и, возможно, в каком-то более позитивном ключе поговорим о что-нибудь не менее приятном и, возможно, ностальгичном. Большое спасибо вам за внимание. Всех люблю, всех обнимаю, всех целую и желаю чудесного, прекрасного и волшебного дня. Муа!